Здравствуйте, як настрій? Чудовий. Завжди цікаво, як спеціалісти відповідають на такі запитання, адже ви з настроєм працюєте, мабуть. Безумовно. Підіймаєте настрій. Так, я дивився останній ваш випуск про розрив стосунків. Ну, знаєте, не хочеться тут черпати звідти інформацію, тому що я такий, знаєте. Ну типу, було й було. Я минуле в бік. Якщо б ви раніше в моєму житті з'явилися, то я, мабуть, що скористався б вашими порадами. А от сьогодні реально потрібні ваші поради щодо товариства між ми вже, жінкою Ми вже ми вже запитували. Чого? У нас був гур в ефірі. У нас сьогодні тема ефіру нашого е дружба між жінкою та чоловіком. Буває, не буває. Вітя каже, що не буває. Переконана, там якісь факти наводиться. Я кажу, що буває. У мене немає розрукованих листочків, де написано, але я в цьому переконана. Розсудіть. Я буду золоту. серединой и, и да и нет и причем объясню вам где да и нет потому что да действительно существует дружба между мужчиной и женщиной но уже в состоявшихся отношениях включая безусловно семейные или партнерские там скажем гражданский брак потому что другие отношения они больше приятельские почему объясню просто простые вещи скажем всегда когда мы говорим слово «мужчина» и «женщина», мы подразумеваем сексуальный подтекст или гендерный подтекст. Так или иначе, мы не можем воспринимать их отдельно без симпатии, без влюбленности, без э, ожиданий чего-то большего или то, что я называю одним словом «близость». То есть для мужчины, как я как мужчина могу назовить от себя лично, что э, близость, ты можешь довериться другу, если друг мужчина, для тебя близость может быть, там, скажем физическое, когда он может поставить тебя на место и тебя для тебя это будет достаточно. В отношениях женщины близость проявляется по-другому и слава богу. То есть это что-то большее, это уже интимное. Поэтому на мой взгляд дружба между мужчиной и женщиной возможно, но здесь очень э, нужно разграничивать, потому что зачастую за дружбой есть такое очень хорошее слово как манипуляция. Э, одна сторона и вторая сторона э, какие-то неоправданные ожидания или просто игры. То есть в любом случае если женщина, к примеру, вот вы, можно вас рассматривать, Конечно. да, как вот, вот если Конечно. вы не испытываете, то есть вот для вас данный мужчина не является сексуально привлекательным объектом, вы можете подружиться, но это будет одностороннее, потому что, возможно, он, я скажу, бачая у вас как раз именно тот объект, который бы ему понравился, ему бы хотелось перейти от дружбы к более тесным отношениям. Mm -hmm. не <laughs> э, Да, типу прихованная закоханность может стать и завадой, Безусловно, да. Угу. Э, добре, А как щодо до орієнтації? ориентации? Э, это тоже очень интересная тема, потому что мне приходится консультировать вот людей, даже с, вот, пускай сейчас не всем это нравится, да, но я могу сказать, что у них как раз э, тоже. Есть дружба, имеет такие, скажем, э, кавычки, потому что даже с одинаковой ориентацией они все равно рассматривают себя как мужчину и женщину. Э, не как равноценных партнеров мужчина и мужчина. Потому что именно... Э, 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 в данном случае.. Дело в том, что, например, если мы рассматриваем дружбу, наверное, было бы правильно рассказать, что это такое, как я, например, это вижу. Для меня дружба это не только уважение, не только... Э, скажем так, переход через границы интимно-личностного пространства, когда мужчина может сказать другу, слышишь ты, ты блин помнишь в конце концов, со стороны женщины мужчина не, не готов, потому что в большинстве своем он воспринимает ее первоначально как маму, то есть которая может ему говорить, но она не говорит ему так, она не говорит ему жестко, она говорит, ты такой классный. Может, ты, ты плохой на две секунды, но ты все равно самый лучший. И все равно он воспринимает любую женщину именно так. В отношениях между мужчинами действительно дружба может быть. И на мой взгляд дружба ⁇ это еще кроме уважения, это еще жертва. То есть я могу добровольно жертвовать. Более того, могу жертвовать своей жизнью. То, что мы, например, сегодня наблюдаем там, в зоне АТО. Да, когда люди, которые вроде бы как не в тесных там, дружеских или приятельских отношениях, но дружба, это, на мой взгляд, это высшая степень влюбленности. Это любовь, которая проявляется вне гендерности. То есть я могу пожертвовать свою жизнью для другого, причем сделать это вполне осознанно. А между и как? Между женщинами тоже интересный такой аспект, Они, у них действительно тоже может быть дружба. Но я вам внесу еще большую семятицу в ваш диалог, потому что в каждом мужчине живет женщина, в каждой женщине живет мужчина. И причем они могут проявляться совершенно по-разному. В этом нет ничего, скажем так, природного неестественного. Если мы просто как гипотезу примем, скажем, идею реинкарнации или перевоплощения, то по сути мы много жизней проходим в разных ипостасях, мужских и женских. И по большому счету, если мы посмотрим внимательно на свое окружение, мужчин, девушек, мы в девушках зачастую увидим больше каких-то мужественных качеств. В некоторых мужчинах, ну скажем так, нет некого инфантильности, или, скажем, всем женщинам нравится нежный Мужчина, від це женське проявлення. Ну, да. Саме так. Але ж жінки між собою не, не вбачають. От Яна дивиться на іншу дівчину, і вона диви... не дивиться на неї, як на маму. Це... Діло в тому, що, що між ними можуть бути теж отношения на рівні приятельських. могут быть на уровне дружеских, тогда, когда они воспринимают друг друга без зависти, без ревности, то есть, когда между ними нет мужчины, тогда можно ну, рассматривать то -то в контексте дружбу. В принципе, быть не может в нашем жизни, мабуть, что. Так, тогда давайте такие вопросы от вас. Э, окей, если даже я... На 30% погоджується, ні, на 3% погоджує, що все ж таки не буває. Да? Або це має бути е, дружба, якщо ти вже в браці. Да? Е, що робити, якщо все ж таки є симпатія? От ви е, дружите, чоловік-жінка, але, наприклад, у жінки або у чоловіка є симпатія? Е, Все, стоп, мы больше не спілкуємося. Как выходит из этой ситуации? Нет, ну зачем нужно нам разделять? То есть, ты, мы с тобой дружим или мы с тобой что-то еще делаем? На, мозг, а, на мой взгляд, и... нужно просто говорить о своих чувствах. То есть, то, что, возможно, мужчины не привыкли делать. Женщинам это больше, девушкам более свойственно выражать это. И, в общем-то, если мы будем говорить, ты знаешь, ты мне друг, но я тебя хочу познать глубже, там, не знаю, то есть перейти границы какой-то вот интимно-личностные, да, то есть понять, что это есть. Но вот как раз, когда переходят эти границы, вовсе не означает, что дружба заканчивается. Как раз вот то, что я говорил, именно в партнерстве, возможно, эта дружба будет расцветать, потому что значимость друга будет чуть-чуть другой. То есть вы будете делить все самое интимное и сокровенное. и, и когда вы сможете это делить, и у вас будет самое главное, я не сказал еще сегодня о дружбе, у вас должны быть интересы и ценности. То есть дружба тогда и называется дружба, когда интересы и ценности совпадают. Не зря даже я вспомнил такой печальный пример, пускай жертвы собой, но ценность одна, ценность моя человеческая жизнь с одной стороны, а с другой стороны ценность другой жизни и ценность... Всього общества, яке, по суті, в угрозі, скажімо так, в, в даних событиях. Друзі, а чи ви згодні, що е, стільки оцих спільностей накопичується іноді між чоловіком і жінкою, коли вони вже навіть поділилися найінтимнішим, продовжують товаришувати? Е, чого? От, є такі випадки, що жінка обирає собі за чоловіка, мужика, з яким мінімум спільних інтересів. Я тоже отвечу на этот вопрос, потому что это называется позитивные, негативные катализаторы или зеркала, проще будет понятно, да? То есть каждый из нас выбирает определенные уроки жизни. Для многих жизнь – это вот, ну, вот какое-то такое непонятное приключение, о чем и куда, вот куда-то я качусь. Но в целом жизнь – это череда выборов, выборов негативных, позитивных, которые, ну, как бы делают нас интересной личностью. И вот как раз негативные катализаторы выбираем подсознательно зачастую, сознание не включается у нас, но выбираем именно для того, чтобы развить какие-то качества, которых нет в нас. Не зря есть такое выражение, в обиходе все, все им пользуются, половинка, да, но мы-то цельные личности, я не половинка, я вроде как и внешне целостный, и все у меня нормально, но в целом мы все равно либо притягиваемся к противоположностям того, чего у нас нет, либо притягиваемся к тем вещам, которые нам импонируют, симпатизируют. Але ж втрачається тоді ця дружба. Ну т, типу, чоловік буде проти, щоб у дружини був такий друг, з яким спільностей максимум. Воно ж не стикується взагалі ніяк. То де ж справедливість, Сергію? Давайте просто називати речі своїми іменами. Просто якщо ми говоримо о, от в даному випадку не зря я вас привів в самому началі, як колеги. Тобто ми колеги по роботі і тоді ми можемо розглядати нашу. коллегиальную, партнерскую работу по, там, по бизнесу, по делу, как эту. Ну, у нас могут быть абсолютно хорошие отношения, но называть это дружбой, ну, будет несколько неправомерно, потому что все равно, еще раз говорю, между мужчиной и женщиной дружба будет подразумевать контекст неких ожиданий чего-то большего. Вот сейчас это очень модно, а там какой-то корпоратив или еще какая-то встреча, где по сути будут, скажем так, вожжи будут спущены и вот могут проявиться все внутренние какие-то ожидания, которые, скажем так, в обычной жизни не проявляются. Поэтому многие мужчины, наверное, правы в том, что могут где-то сомневаться вот в некой такой дружбе. Я не говорю, что не бывает исключений. Все бывает. Но если все-таки смотреть глубже, смотреть в нашу природу, в нашу не инстинктивную, но скажем так, природу наших чувств, наших ощущений, наших эмоций, скажем так, природу нашего тела. Мы все равно в теле, так или иначе, и самый главный опыт мы проходим в теле, поэтому его игнорировать бессмысленно, бесполезно и, ну, и вредно, я бы сказал, потому что все равно тело, вот не зря есть такое понятие, как вазоназальный орган, да, то есть феромоны, вы, вы об этом слышали, то есть мы, мы не понимаем, почему мы притягиваемся к этому человеку. И зачастую дружба может быть вызвана вот этими а может быть вызвано тем, что, например, вот человек эмоционально принимает нас, или вот нам нужна была поддержка. То есть в данном случае человек рассматривает друга как, скажем, некий такой, не как психолога, или как человека, который каким-то образом вывел его из каких-то своих мыслей порочных и других. То есть другими словами, он увидел опору. То есть зачастую друг воспринимается как опора. И вот даже выражение, там, сам настоящий друг, который там в беде. На мой взгляд, настоящий друг, не тот, который в беде, этот мы уже выяснили, это понятно, но тот, который в радости. Насколько он может порадоваться за то, что у вас потрясающий партнер, что у вас хорошие вещи. Если он будет искренне радоваться, значит, действительно, возможно, это друг. Даже если поддерживаю. Человек или наверное, самое как друга, это в радости, не але, в горе, Но все, последние э, 5 секунд э, фактом тебе по голове и все. Історично так склалося, что дружба между чоловіком и женщиной... Розглядається лише у сучасному суспільстві. Історично ж так не було раніше, там 19-18 річ взагалі такого ж поняття не було. Ну да, епоха патріархальна, в общем то поэтому Безусловно. і що Вітя, ми в майбутнє рухаємось. То, що Змінюється світ. Того, що, того що. Да. Ти в патріархальній епохі залишився. Я не залишився там, але. Ну то все буває. Я хочу, щоб ти сприймала факти, те, що ми сучасні люди, і ми нам ще, мабуть, що багато чого треба пізнати собі. Безумовно. we <laughs>